9 октября 2016 года в отдел полиции Желтоводский было пять обращений по поводу того, что нашим работникам такси повреждают машины. По последнему заявлению от 8 ноября мы несли данную информацию в единый реестр досудового расследования за правовую квалификацию 125 часть 1, то есть легкие телесные повреждения. Касательно всех оценных обращений, все материалы у нас внесены в ЖЭО, проводились проверки. Но в связи с тем, что недостаточная сумма материального ущерба, по ним принимались решения в выставки, то есть выносились. Если бы достаточно была сумма материального ущерба по повреждению, то, естественно, бы данные были бы внесены в единый реестр досудового расследования за правовую квалификацию 194 часть 1, то есть повреждение имущества. В данное время проводится досудебное расследование. Есть круглист, который установлен, сейчас мы проводим оперативно следственные мероприятия. Естественно, информацию мы сейчас осветлять не будем, тайна досудебного расследования, но Предпринимаем все меры, чтобы в дальнейшем такое не происходило и не случалось в нашем городе. То есть касательно обращений и заявлений. До 9 октября были инциденты, озвучивались, но в полицию не обращались. То есть данные факты сейчас все фиксируются. Естественно, мы в сторону не отходим, предпринимаем все меры, которые от нас возможны и которые мы как говорится, в своей компетенции можем сделать чтобы граждане там не переживали, сотрудники, сотрудники такси тем более. Также я просила неоднократно, чтобы директора данных служб подошли ко мне, мы бы хотя бы обсудили, если у них есть какие-то свои данные, либо информация касательно тех лиц, которые это совершают. То есть нам бы уже как бы более, более детальная информация была, мы бы ее обобщили и более бы, там, может быть, правильно направление работали. Потому что тот круг лиц, который есть, мы его сейчас отрабатываем. Но опять же, чтобы человеку уголосить педозру в совершении данного преступления, нам как минимум, как минимум, надо, чтобы лицо указало конкретно на данную педозренную особу. То есть мы работаем. Работаем в направлении тех лиц, которые могут быть причастны к данным преступным действиям. То есть именно кто за что показывать не будем. Есть направление, но опять же, все это будет зависеть от наших потерпевших. Если потерпевшие пойдут с нами на контакт, будут давать более обширную информацию, мы сможем использовать как в досудебном расследовании, так и в оперативных мероприятиях. Скажите, пожалуйста, что плануется еще раз усиление с области? Да, с вчерашнего по сегодняшний день нам предоставлены приданные силы, которые мы используем для патрулирования, Сегодня даже использовали Беркут. Вчера Беркут нам также помогал. То есть есть же у нас места злачные такие, например, как общежитие, там где у нас проживает неблагополучный элемент. То есть проводили профилактические мероприятия. Также наши сотрудники, опять же, были осуществлены составление админ-протоколов от распития спиртных напитков. Опять же, если лицо в пьяном виде, естественно, совершает преступление, потом в дальнейшем. Вот. Использовали также сотрудников ГАИ, чтобы наши, опять же, жители понимали, что в нетренном состоянии стоит ездить, потому что больше фактов ДТП у нас совершается, когда лицо находится в нетренном состоянии. Помимо этого планируется, опять же, привлекать патрульную службу, потому что, как уже ранее было сказано, все-таки по горячим следам очень большой фактор, когда они работают им приходит информация, они сразу отрабатывают периметр, потому что нет у нас автомобилей, автомобильная патрульная служба у нас нет. Вот, и охватить весь город мы не можем. То есть если совершается, преступление, пока группа доедет, уже как бы блин, и жулик скроется. Вот. Помимо этого, в пятницу у нас были мероприятия по отработке города с привлечением общественных организаций. Честно говоря, погода была, как говорится, нелетная, холодно было людей было мало. Но опять же, были на нарекания по поводу того, что до 4 часов как бы отрабатывали, было тихо, спокойно в городе. А после 4 часов, после того, как патруль ушел, были совершены преступления, утечка информации. Но дело в том, что о том, что будет вот патрулирование, знали не только мы, как силы полиции, знали и наши жители, и преступный элемент, потому что это все озвучивалось в средствах массовой информации. В дальнейшем также будем проводить совместное патрулирование, если общественные организации пойдут на встречу. Мы вот вчера просили, как бы на один патруль, но опять же погода не очень была хорошая, был дождь. Задействовать общественную организацию, ну тоже, блин, может насильно не будем. Люди переживают за свое здоровье. Почему проводилась вот эта еще отработка с как говорится, со общественными организациями. У нас есть три отдаленных района, это Веселая Ивановка, там ну, большой сектор, и Водобуд тоже. Там очень много участились кражи, там тем более дачные ж массивы, частный сектор. Именно гаражи, подсобные помещения, то есть сараи, ну, кражи мототранспорта, велосипедов, бытовой техники и помимо этого посуд. Так как там у нас нету ни патруля, ни участковых, то есть участковые есть, но постоянно же там же не находятся. Решили сделать рейд, такими словами озвучить, чтобы хотя бы как бы и профилактику провести. В то же время, если бы ну, по горячему кого-то бы задержали, уже бы как-то бы раскрытые преступления были, понятно, что это не орудует все вместе, то есть орудует один-два человека. То есть знают, либо спят жители, то есть те же самые хозяева, либо отсутствуют в это время. Совершать преступление. в связи с этим мы были как бы, привлечены общественные организации для того, чтобы и нам помощь была, и как бы можно было бы сработать, они же более эту местность знают. Вот. Но опять же, может, как раз совершается преступление и после четырех, в следующий раз будем планировать по-другому на время. Просто на камеру это озвучивать не будем, с средствах массовой информации, уже как-то по-другому спланируем. Будут знать узкий круг, чтобы, как говорится, не было утечки, ни нареканий, ни нас не было, и ни на всех остальных.